Так, ребят, всем привет! С вами Игорь Худенко, канал Худик Фишман Про. Сегодня выехал на рыбалочку. Я уже на воде, будем ловить щучку на спиннинг, воблера, ну и пробовать на поппер. Время сейчас 11 часов утра. А что с этого получится, смотрите видео. Поехали! Так, сейчас будем пробовать на воблер с Алиэкспресс, на копию орбита. В кислотном цвете 110 размер. Фракциончик выставим. Отличненько. Друзья, работаю я сейчас спиннингом Favorite Skyline. Тест 1035. Катушечка здесь стоит Exia от Ryobi 3000. Шнур единица X1 по японской классификации размер. Ну и поводочек 0,45 флюрокарбон 25 сантиметров. Вяжусь я без узловкой. Безузловка, друзья, это вот такая штучка. Я наматываю на нее нитку, и получается нету узла. Есть, друзья. Небольшая, но есть. Отлично. На жареху будет. Такой ударчик. Бэм. Вот так вот. Все-таки дождался. Орбит сработал. Я и поппером здесь бросал. Ну как, не, поппером здесь не бросал. Вот видите, стоило отойти чуть дальше, и есть вот такая вот. У меня весы есть, сейчас завесим, узнаем какой вес, пока я его освобожу сейчас. Заберу, как раз съедобное, пожарить будет отлично. Я рад. Класс, ребят, вообще отлично, такая щучка хорошенькая. Так, у меня все тут есть в лодочке, все под рукой. Вот такие вот щипцы у меня. Хирургические меня подогнали. Ох ты шо, ребята! Ого! Ого, какая дерзкая! Ого! Ничего себе! Ого! Ребята, какие они сейчас сильные! Это капец просто! Это просто капец! Реально сильная! Блин, давно не встречал я таких щук сильных. Дерзкая малая. Неплохая такая. А, завесить же хотели. Так. Так, по нулям. 975 грамм, ребят. Вот такая, кило, грубо говоря, кило, нормально. Неплохая, ребят, хорошая щука. Я думал полкила, что-то у меня глазомер уже сбился. Как-то так. Нужно больше щук ловить, держать в руках. Так, малая, давай сюда. Ого, ребята, такие дерзкие, капец. Забрызгала мне здесь все. Ох и малая. Кровь сразу с трупа, потом плохо отмывается.
что, ребят, продолжим. Вообще хорошо так сработали. Классный ударчик был. Спиннинг отработал. Фаворит вообще очень чувствительный спиннинг. Хоть и эта палочка не для этого водоема, не для этих целей. Но я им твичу у нас, ребят. И очень я доволен. И сейчас себе смотрю палочку в меньшем тесте, чтобы джиговать у нас здесь по месту. Как-то так. Шо, елки-палки, ребята, двушка. Офигеть! Фух, меня мурашки по коже, елы-палы. А ну возьмет еще раз, давай, родная, пожалуйста. Она уже накололась, она не возьмет и меня увидела. Фух. А ну. Может, голодная. Фух, ребят, вы видели? Я просто в шоке. Фух, ты шо, вот эта щука была. Ну, двушка железная, ребята, двушка. Поспешил, да. Мурашки, ребят, по коже пошли. Представляете, ребят, на одном месте две щуки. Ну, жестко, конечно, было. Я не ожидал, реально, ребят. Ну, моя ошибка, что я не сделал паузу. Я просто как-то так по инерции уже доставал воблер. Блин, жалко, конечно. Щука была хорошая, очень. А, сошла, ребят. Сошла щука. Ну шо ж такое? Есть, ребят. Что-то мелкое или окунь. Походу окунь. Или щука. Не, мелкая щука, ребят. Вот такая вот мелочь. Я подумал окунь, но это мелкая щука. Сейчас менее для нее чуть меньше травм было. Сейчас ее отпустим. О, блин. Так, аккуратненько. Блин, за ноздрю попал. Надо щипцы брать. Вот так вот. Такая щучка должна подрастать, ребят. Пускайте мелкую щуку. Ну и трофейную, когда она не растится. Норма вылова 3 килограмма в день. Любительского правила. Давай, зови маму с папой. Постарше давай. Оп. Ушла вальяжненько. Молодчик. Да что ж такое? Да что ж такое? Сошла, блин. Фу, вот эта щука была. Ёлки-палки. С места не мог сдвинуть. Просто не мог сдвинуть с места.
этот день какой-то, друзья. Блин, взял вот эту килошную, а такие трофеи сходят. Просто, блин, ну подержал, ну вы видели? Капец, блин, ух, меня заводит сегодняшняя рыбалочка. И снова сход, ребята, и снова сход. Ну как-то. Алло. Здорово, Бася. Здорово. Ловишь рыбу? Ну да. На лодке? Да. Еще ловится же? За 9 поклевок, блин. Еще? Да. Нормально. Хочешь, ты приехал, ты забрать? Да, вообще класс. Че- Исход, ну. А? Тут на Панчкову? Да, да, да. Вчера ты молодец. Короче, одну только взял. Я, ну, кайфую. Бомба. Добро, тут есть, забери. Давай, я сегодня буду. Занято, к сожалению.